Есть, ну, вероятнее всего не убить сразу точно, потому что иначе он бы не держал, потому ну, что он заезд у вас, правильно? Рука не позволяет нормально. Два варианта есть. Если у меня в этом положении поймал, когда вы руки снизу, то я могу работать только снизу. У меня нет времени поднимать руки сверху, перекрывать. У меня зарежет раньше, правильно? Мне нужно блокировать его руку. Самому уйти. Опасная вещь. Потому что он может надавить, правильно? чтобы этого не было, мне нужно заставить его повернуть голову в сторону. Если он голову в сторону повернет, то он надавить вовнутрь не сможет нормально. Вот такая вот у нас физиологическая особенность есть. Mm -hmm. Не важно, что мы делаем дальше. Главное самое что. Если у меня руки снизу, по смотрите, рука вдоль тела. Сила, очень много технических действий. А вот если у меня руки свет, вот здесь, ситуация другая. То есть перекрыть нужно так очень сложно. То есть мне нужно опять же отвлечь внимание. Здесь. корпус в сторону. А это рука. Здесь. То есть я использую его же нож. для того, чтобы ударить по его же руке. Если руки особо. Если руки особо. Понятно. Очень простая техника. Медленно. Снизу. Поворачивайся. Это для того, чтобы завернуть стол. слова. Либо. Если руки здесь. Почему? очень важно. Прижать как можно большую часть левой руки к телу. Все это все связано с теми упражнениями, которые мы делаем. Тогда я его подожди, что-то сделать. Попробуйте просто самый уход. Ну, мы пока без приема...